Вот, да, мы и позже играли здесь в футбол. Марсель взял, пнул мячик, попал в дерево. Хотя бы половинка. Смотри. 20 метров в длину. Мы измерили. Оно прям при нас упало. Мы идем на площадку и слышим хруст. И там еще один хруст было, и оно упало. Пускай Костеркин сюда приезжает, костер тут разожжет. Вот хороший есть розжиг.